Крупнейшему предприятию страны Щербинскому лифтостроительному заводу исполнилось 70 лет. Юбилей коллектива отмечали в пятницу в концертном зале Щербинского дома культуры. На празднике присутствовал префект Синау Алексей Челышев. Он поздравил коллектив завода с юбилеем и отметил высокое качество выпускаемой продукции. Утром я спускаюсь на лифте, уезжая на работу, которую в вашем заводом, а вечером возвращаясь домой, опять пользуюсь услугами именно того лифта, который сделал вашими руками. И тот творческий потенциал, который сегодня есть, и ваше устремление делать качественные лифты, которые конкурируют с любыми лифтами, приходящими в Россию. Вот это, я думаю, основное направление, которое у вас есть и должно остаться. Действительно, предприятие не пострадало после перестройки, экономических потрясений лихих 90-х и кризиса 2008 -го года. Юбиляров поздравил и глава администрации Щербинки. Ни один город страны не имеет такого бренда, как имеет Щербинка. Щербинский лифтостроительный завод – Сегодня благодаря вам и город Щербинка известен везде. Во всей России, за рубежом, я думаю, будет дольше, дальше еще больше известен, чем сейчас. Почему? Сегодня первый год, как Щербинский электростроительный завод вернулся в Москву, искал московским заводом. И сегодня это стало брендом не только города Щербинки, а и города Москвы. Щербинский лифтостроительный завод выпускает в год около 12 тысяч лифтов. Сейчас на заводе работает около 3 тысяч щербинцев. О заводе трудно сказать пару слов, о нем можно говорить долго и очень много. Завод, в общем-то, начинал, история показывает, с 43 -го года и до сегодняшнего дня является лидером в лифтостроении. Радость, это, конечно, так сказать, присутствует, но больше чувство гордости за завод. Поэтому Поставщик завод является поставщиком по всей России и странам СНГ. Является, я еще раз повторяю, лидером, так сказать, лифтостроения. Все передовое, все начинается со Щербинки. Более 25 лет предприятия возглавляет Макс Ваксман. Еще раньше, с 1975 года, он работал главным инженером Щербинского лифтостроительного завода и внес огромный вклад в успех и развитие своего предприятия. Как и положено, на юбилей руководство отметило лучших работников завода, а в заключение для коллектива был организован праздничный концерт.